Привет, дорогие друзья, меня зовут Лёва. Мне 10 лет, ну 11. Сегодня я вам покажу, как свистеть очень-очень громко. Нужно сделать вот так. И вот так. Смотри, прессом выдыхаем. Я не могу свистеть громко, но я дома. Родители не разрешают. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем до свидания.